pensées qui viennent. В течение всего дня приходят мысли. Et pourquoi tu suis une pensée qui s'impose à toi? И почему ты тогда следуешь только за одной мыслью, которая тебе навязана? Choisis les pensées que tu veux cultiver. Выбирай те мысли, которые ты хочешь взращивать. Et les autres, laisse-les. А остальные оставь. Refouler, c'est un concept psychanalytique Подавлять – это психоаналитический концепт, qui n'est vrai qu'en partie. который правильный только частично. Un être humain adulte, Взрослый человек, pas un enfant, hein, не ребенок. un être humain adulte Взрослый человек, et mûr émotionnellement эмоционально зрелый ou mûr spirituellement, или духовно зрелый, a compris que toutes sortes de pensées pouvaient lui venir. понял, что к нему могут приходить всевозможные мысли. Et il a compris qu'il peut décider ce qu'il pense. И он понял, что он может принимать решение о том, что будет думать. Qu'il ne veut plus que les autres lui imposent sa façon de penser, Он понял, что больше не хочет, чтобы другие люди ему навязывали образ мысли, ni son passé. но также его прошлое. C'est pas du refoulement, Это же не подавление, c'est un choix. это выбор. Et maintenant, parce qu'on a peur de refouler, Теперь, когда мы боимся подавить, on fait encore autre chose. можно делать еще что-то. Par exemple, quelle pensée pourrait-on refouler? Например, какую мысль мы могли бы подавить? Ну, например, Par exemple. Pardon? Простите? у меня не получится. Par exemple, je ne réussis pas. Je ne réussis pas. Ça, c'est une considération intérieure, hein. Да-да-да. Это внутреннее Ouais. Donc la pensée, je ne réussis pas. То есть мысль, что у меня не получится. Et généralement, qu'est-ce que vous faites? И что обычно вы тогда делаете? Je ne réussis pas. Ой, у меня не получится. Pauvre fille, Бедная девочка. je ne réussirai jamais. Никогда не получится. Ma situation est horrible. Ситуация моя просто ужасна. D'ailleurs, je me demande pourquoi je continue à vivre. И вообще я спрашиваю себя, зачем я живу, продолжаю жить. Vous voyez, dans le pire des cas, Видите, в худшем voilà ce que font ces pensées. вот что делают эти мысли. Mais est-ce que tu comprends aussi que ce sont des pensées débiles? Но ты понимаешь также, что это дебильные мысли? Donc tu veux les pensées débiles То есть ты хочешь дебильных мыслей par peur de refouler. из-за страха подавить? Non, c'est pas comme ça. Нет, это не так. Il faut reconnaître le type de pensées qui viennent. Нужно распознавать, какой тип мыслей приходит. Pas les refouler. Не подавлять их. Tu penses, je n'y arriverai jamais, c'est ça? Ты думаешь, что это никогда не получится, да? Получится. Non, je vais le réussir. Oui. Mais tu dois reconnaître la pensée en toi Но ты должна распознать эту мысль. et tu dois dire, Ты должна сказать, ah, ça c'est une croyance limitante. а вот это ограничивающее верование. Et tu te poses la question, И ты задай себе вопрос. qu'est-ce que j'ai déjà réussi dans ma vie? А что я в жизни уже преуспела в чем? Alors je prends un papier et j'écris ce que j'ai réussi. Бумажку и записываю во всем, что у меня где был успех. Et là, je me dis, j'ai quand même des pensées un peu idiotes. И тогда начинаю себе говорить, но все-таки у меня были идиотские мысли. Il y a des choses que j'ai réussies. Есть же вещи, которые мне удались. Et maintenant, И теперь, qu'est-ce que j'aimerais réussir где бы я хотела получить, et que j'ai pas réussi encore? но еще не получила. Alors tu regardes ce que tu aimerais réussir И когда ты смотришь на то, где хотела бы иметь успех, et tu te dis, pour réussir ça, и говоришь себе, чтобы у меня получилось это, il faut étudier les moyens de réussir. нужно изучить средства к успеху для этого. Est-ce que tout ça, c'est refoulé? Разве это означает подавлять все это? Non. Нет. Tout ça, c'est reconnaître les pensées erronées, Все это означает признать ошибочные мысли, les croyances limitantes ограничивающие et les souffrances qui les accompagnent, и страдания, которые их сопровождают, et commencer à penser un peu différemment. и начать думать немного по-другому. Et après, il faut se laisser surprendre. А потом нужно позволить себе удивиться, Qu'est-ce qui se passe что происходит, quand je commence à penser différemment? когда я начинаю думать по-другому. Et là, И тогда tout le monde sait все знают, qu'à la base, il y a toujours une façon de penser, что в основе всегда лежит образ мысли, qu'on adopte les attitudes qui sont liées à la façon de penser что мы принимаем поведение, которое связано с нашим образом мысли, et qu'on arrive aux résultats qui sont liés à la façon de penser. и что приходит результат,
Ah, maintenant je comprends pourquoi je réussissais pas certaines choses. Вот теперь-то я поняла, почему некоторые вещи мне не удаются. Mhm. Parce que mes pensées étaient erronées Потому что мысли у меня были ошибочными et mes croyances limitantes. и заграничивающие требования. Donc j'agissais dans cette direction-là. То есть я действовала в этом направлении. Fini, je veux plus ça. Все, конец. Я больше этого не Est-ce que je refoule? подавляю ли я здесь? Non. Нет. Je deviens simplement plus intelligent, Я просто становлюсь более умным, plus sage, более мудрым et donc je vois bien и вижу, que ma situation n'est pas désespérée, что моя ситуация не отчаянная, qu'elle n'est pas horrible, что она не такая уж ужасная, et que je peux commencer à changer. и что я могу начать менять. Il est vrai, Правда? peut-être pas tout de suite. Что может быть не сразу. C'est pas le miracle immédiat, Это не такое сразу чудо. mais je peux commencer à prendre ma vie en main Но я могу начать брать жизнь в свои руки et décider ce que je pense, и решать то, что буду думать. ou au moins Или как минимум examiner исследовать ma façon habituelle de penser мой обычный образ мысли ou mes croyances limitantes. или мои ограничивающие верования. Спасибо за этот серфинг.